Всем привет! И сейчас мы будем готовить кабана. Вон он наш кабанчик. Ты пристрелишь. Ну, не знаю, я могу так. Давай. Давай. А где будем готовить? А сейчас В вон деревьях вот там? отдать. Лесок задам его. Там его пожарим. Ну вали его. Как раз свою оптику проверишь. Там у меня руки трясутся. А ты не сцып. Нормально. Чисто. Да. Убит. Так, давай осмотримся, а то на фуловом как-то. Вроде никого не вижу. Так, давай режь, короче. Я пошел. Ну Хотя ладно, ладно, давай. сейчас ты порубишь. Ты же снимаешь. Давай порубим. Покажем. Вот. Берем нож. У меня он belly damage, но это не важно, в принципе, главное, чтобы не ruined. И вот нажимаем F, или какая у вас там кнопка действия. И вот, теперь шкура у нас получается в инвентаре. И мясо. Кстати, мясо меньше получается, когда нож хуже. У меня вообще вот сейчас 23-22%, 19-17 куски. А вот еще 24-25 есть. Но это мало. Ну, неважно, в общем. Так, ну, шкура нам не нужна, в принципе. Она используется для оборудования костра. Хотя можно попробовать. Я заберу, как раз Да, посмотрим. я взял. Взял. Ну, Да, пошли. вот, пошли. Руби тогда дрова. У тебя спички есть? Не знаю. Да, наверное, есть там. У меня есть. Да что ты вообще психанул с деревом? Да не Бери сцы. поменьше. Все нормально. Там зомбак или что? А нет, Ой-ой-ой, чуть. ты чуть на меня не уронил. Да, я на себя уронил его. Так, где тут бревна еще возьму? Ну, возьми еще бревно на дрова. А я эти разрублю. Да у меня же одно бревно тут. Так. Пошли. Давай это. Да. Кстати, у тебя есть тряпки? Кто? Тряпки. Тряпка? Зачем? Ну, А, я понял. Есть. Давай я сделаю. да, делай, делай. У тебя спички же есть. Так. Вот. Я, значит, соединяю лоскуты и палки, которые я разрубил только что при вас топором. Вот. Нажимаем вторую надпись Craft Fireplace Kit. Вот. И у нас получается вот место для костра. Вот, мы его ложим куда нам нужно. И теперь нужны дрова. Вот дрова. Дрова мы ложим вот. Блин, не так. Дрова нам нужны вот такие. Нам нужно просто бревно. Бревно. Вот. Как видите, вот. Все готово. Так, палки. Палки я заберу. Пока что. Теперь нужны спички. Спички у меня есть. Какого качества? Badly Damage? Да, в Ну, принципе, неважно, вот. зеркали особо, да, роли не играет. Да, вот, нажимаем теперь клавишу действия. И все. Костер готов. Так. Ну и теперь, собственно, приготовим еду. Для этого мы просто перетаскиваем еду в ячейки. Вот. Больше нельзя, по-моему. Да, больше нельзя. И вот, теперь вот оно меняет оттенок свой. И примерно через минуты 4-5 оно будет готово. Важно также не пережарить его. Зачем ты это сделал? Не знаю, хочу посмотреть, что-то ли изменилось после выхода патча. Кстати, мне кажется, или это кусок мяса выпал? А, или ты просто его Да, я его просто положил мимо. Не попал.
Так, теперь давай попробуем вот Что эту пробовать? фигню. Какую? А что-то не А, шкуру? получается. Шкуру, да. Не знаю, что это такое. Вот она, да? Да, нихера с ней. Не знаю, может быть как-то. Может не добавили еще эту возможность. Но я не видел. Нигде не видел. А ты в руки брал эту и видел? Нет, кстати. Надо Вот будет попробовать. сейчас Так, сейчас, да, попробую. Нет, тут только соединить дрова есть. Вообще класс. Так, это червей искать. Тоже не то, правильно? Да, это червей искать. Ну ты за мясом следи, чтобы не Да, сгорел. все нормально. Найдем тут червей. Если найдем. Потом будет рыбалка, значит, у нас. Как мы найдем подходящую ветку. Так, веревка у меня, по-моему, есть. Да, веревка есть у меня. И крючок также нам нужен. Сейчас уже дожарится. Уверен? А, да. Да. Вот, обратите внимание на название. Оно поменяется. Так, опасно так. Фуловый сервак. Давай осмотримся. Че ты хаваешь? Консерву, которую подогрел. И как? На вкус. Ничего, так нормально. Горяченькая. Пока не готово. Ты сиди и следи, сейчас она уже приготовится. Да-да, я понял. Потому что оно там буквально пару секунд и сгорает. Его нужно вовремя вытащить. Так, что у нас тут есть? Куда мы вообще пойдем? В сторону болота где-то? Сейчас посмотрим. Сейчас похаваем и решим. Да-да. Так. Так, мне послышалось? Что-то щелкнуло вроде. Не знаю. Мне тоже послушалось. Но, по-моему, это был фоновый. Возможно. Мне Так, еще что ж пришлось... все-таки со шкурой делать? Не знаю. Стоп, ты ходил? Да. Точно? Ну, вот. Такое ощущение, что с другой стороны идет. Так, ну сколько примерно времени уже прошло? Наверное, минут 5 прошло, но еще не готово. А минут 5 минут. Разве? Я думаю, Так, да. у меня нога болит, я не знаю. Так это, у тебя же ветки остались. Да, но у меня она не сломана. Да плевать, просто что-нибудь осталось. Вот такой классный сет я собрал. Вот мне только платок осталось черный. И рюкзак бы какой-нибудь менее приметный. Ну, может быть, что-нибудь и добавит. Так, ты смотри там со стороны селухи. Смотрю. Тут и вертолет, блин, Да-да. недалеко, который мы залутали, в принципе. Захапать. Да, да, я понял. Что-то медленно. Да-да, обычно как-то побыстрее, ребят. Да, да. Казалось. М? Или просто казалось, что быстрее. Не знаю. Ты чё, психанул? М. Сядь. Так, следишь?
Слежу. Главное вовремя высунуть. Да. Блин. Надо срочно перезарядиться. Где у меня тут все патроны? Как я так ходил вообще? Одного патрона не хватало. Ты вообще за кабана. Ну да. Ну непорядок. Опять звук был. Патроны. Ты это, на костре сидел. Это нормально. Все четко. Смотри, это горит. Так. Блин, ты так долго жаришь. Ну чё, может это? Может Хорошо. зарядочку? Порядочку, ну давай. Раз, Продемонстрируй. два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Давай, повторяй за мной. У меня только в эту сторону. Калека. У меня такой всегда. ДЦПшник долбаный. Чё-то мясо не готовится вообще никак. Сырым захаваем? А нет, ты что, хочу. То еще потом промывание придется делать. Да-да. Чё ты стал? О. Видел? Чё ты? За всем мясом следи. Да, кстати, надо попить. Потом флягу наполнить. Чё-то вообще не то. Жар слабый, наверное. Ты поосторожнее. Так и не стой. Ты чё, еще за дровами погнал? Да, да. Сейчас нас тут зарешат. Охеренно похаваем. Не зарешал. Я осмотрюсь. Ты за хавкой следи, я сам осмотрю. Да-да, я знаю, как ты осмотришься. Ну чё тут? О! Готово, готово. Да, отлично. Так, вот, теперь сразу его вынимаем, пока оно не пережарилось, значит. Ты что, забрал один? Да, один забери, это мне нету. Ну ладно. Так, ну один оставим в костре пока. Пускай Вот. жарится. Индикатор красного это то, что он еще горячий, Да. И но вот. и со временем он будет остывать. Дай мне еще. Сколько? Так, пару штук. Угу. Так, ну в принципе нормально. Вообще мне и хавать сейчас не надо. Попить бы. Так. Мясо хавать надо всегда. Не иди только кусок выложил. Ну вроде да. Ну, А у меня больше и нету. да? Ну, ладно. Ну вот, готовится. Что ж, в принципе, на этом можно заканчивать, пожалуй. Да. Вот так мы. Довольно-таки легко и просто. Да, в следующих роликах мы, я думаю, отснимем рыбалку, если найдем материал для удочки.
Так. Ну все, никого вроде нету. Будем заканчивать. Всем спасибо, что вы смотрели. Надеюсь, вам чем-то помогло это видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Также не забывайте посещать наш сайт, ссылка на который есть в описании. Ну и всем пока.